чтобы вы понимали. Значит, изнасиловали. Вот. И загнали в петушатню. Вы поняли? То есть, ну, поломали судьбу человеку. Не за что. Просто вот потому, что им так хочется. Я же говорю, этим занимается администрация. Ребята, поверьте, и волосинка не упадет человека в колонии без ведома отрядника старшего опера, режимника. Там каждый кусочек пирога поделен, вы понимаете? У каждого свое, у режимника свое, у начальника оперштаба, короче, свое, у начальника свое, там промка. Ну вы поняли. И что я хочу сказать, ребята, распространите эту информацию, чтобы вот, все знали, чем там занимается администрация, чтобы больше впредь над осужденными не издевались, потому что у них и так забрали свободу, это самое основное наказание. Но никто не имеет права унижать их, бить, оскорблять. Вот представь.